Паша, ну что ж тут теперь поделаешь? Ну, подожди. Ничего, теперь как-нибудь без меня обойдетесь. А ты тоже хороша, мам. Предательница. Алло, Павла? Да, Паша, это тебя. Меня нет. Его нет. Ну, ты скажи, уехал. Он уехал. Да откуда я знаю, куда? До свидания. С ума сошла? Они же меня ищут. Так, все, мне надо выпить, прогуляться. Кнопка, можно? Ну. Доченька, что случилось? София. Вика выкинула меня из друзей, потому что ты купила ее маму ребенка. А их папа теперь их больше не любит, наоборот, пришибет. Ты злодей. Все, уйди, я буду плакать. София, послушай, Я сказала, уйди. Хорошо. А ты что хочешь, суп или курицу с картошечкой? Знаешь, не с голоду же помирать. Неважнецкий супчик получился, ну, ничего. Ничего, есть можно. Наташа, я не понимаю. Ну, как же это? С этим мужиком. Нет, ничего такого. Ничего между нами нет и ничего не было. Это не так делается, это в больнице. Я разбираться в этом не хочу. И знать не хочу. Слушай, а как ты отдашь своего ребенка? Это не мой ребенок. Чужой он. Так ты же его родишь. Какой же он чужой? Вика, иди суп остынь. Вика! Вика! Соня! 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 Сонь! Соня! Сонь! Соня! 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 Вика? Че, не слышно, что ли? Мириться будем? Будем. А как ты меня нашла? Че, сложно, что ли, адрес пробить? Короче, я ушла из дома. Навсегда? Навсегда. Это все из-за меня? Нет. Это из-за того, что мама не любит папу. А ты правда умрешь без этого ребенка? Наверное. А что вы с ним будете делать? Не бойся, я не дам его мучить. Может, у нас останешься? Нет. Тогда куда пойдешь? На Стоганку. Там стена с граффити. Рэперы собираются. Ничего себе. А ты часто там бываешь? Иногда. Добрый день! Простите за неожиданный визит. Хотел поинтересоваться, как ваша жена? Давайте отойдем, там дети, не хочется мешать. Что вы говорите? Жена. Жена в порядке. Немного себя нехорошо чувствует, сейчас в больнице. Справку, если потребуется, я вам пришлю по почте. А чего вы так волнуетесь?
Да нет, ну что вы, я... Да вы не волнуйтесь. Видите, я хотел с вами поговорить. Я только что узнал, что препарат Григоришина, оказывается, уже прошел испытание на животных. 2 месяца тому назад. И что? А то, что вы его торопили. Ну, конечно, естественно, я его торопил. Он вам угрожал? Ну, собирался перевести исследование с частной клиники в государственную. Да, но теперь Григоришина нет. Ну, ничего, на его место пришел другой, видимо, более сговорчивый ученый. Вы думаете, я сумасшедший? Я требовал проведения исследования на людях, не убедившись в том, что эти исследования безопасны? Думаю, требовали. Но не думаю, что сумасшедший. Хотя, знаете, можете сослаться на временную невменяемость. Ну, такое бывает. Учитывая, что у вас больной ребенок, я думаю, суд будет снисходителен. Сознавайтесь. Не сознаюсь. И знаете, с вами без адвоката больше говорить не буду никогда. И вообще у меня нет времени, так что до свидания. До свидания. Кноп! Кнопа! Чего? Где она? Кто? Девочка, дочь Натальи Михайловны. Ты шпионишь, это бессовестно. Нет, честное слово, я случайно услышал. Где она? Ушла? Да. К рэперам? Понятно, к рэперам. Я уже всех обзвонила, нигде нет, трубку не берет. Я, конечно, может быть, рано паникую, но, извините. Ну, вы поймите, она у меня девочка домашняя, без спроса надолго не уйдет. Вы ссорились? С ней нет, с мужем ссорились. Разводитесь, что ли? Нет, Фотографии ее есть? есть. Пойдемте в управление. Заявление напишите. Ну, вроде да, похоже. Чё грустим? Да так. Прошу прощения, но девчонку я вас заберу. Пойдем. Мужик, ты что творишь? Софья заложила? Нет, она молчала, как партизан. Это я подслушал. Я тебя заметил, когда ты перелезала через забор моего дома. Будь внимательный, смотри по сторонам всегда. А вы тот самый покупатель детей? Да. Вика! Помогите! Я не знаю этого человека! Это не мой папа! Я его не знаю! И подписать, да. А фотографию можно забрать? Да, мы откопировали. И теперь вы будете ее искать? Будем искать. Портнов Вадим Валерьевич. Да, совершенно верно. Да ладно, я пошутила. Я его знаю. Он отец будущего ребенка моей мамы. Из-за него мой папа от нас ушел, а я с ним жить не хочу. Все время за мной ходит, шагу сделать не дает. Не надо здесь гулять. Место плохое. Увижу безрослых, будет штраф. Следите за ребенком. Да, хорошо, спасибо. Извините, стараюсь, не всегда получается. У самого дома опасно, когда на такое, говорит, уши заворачиваются. Да, понимаю. До свидания. До свидания. Ну ты актриса, а? Да если б не Софья, я бы вас за решетку посадила. Очень хотелось. Потом представила, как она там одна сидит. Жесть. Спасибо, что не посадил. Ну тогда все, до свидания. Маме позвони. Моя мама не ваше дело, у нее муж есть. Хорошо. Тогда поедем, я тебя подвезу. Куда? Домой. Давай.
Женщина, нашлась ваша дочь. Где она? С вашим мужем. Спасибо. Мария Федоровна, Вика с Пашей. Наташа, Паша дома, а Вики нет. Мам! Да, Паш, что? Что, я слушаю тебя. Все, мам, я развожусь. Господи, спаси и помилуй. Я не смогу я с ней жить, понимаешь? Как на меня люди как будут смотреть? Друзья, соседи. Она сделала это для тебя, чтобы деньги были. Ну, при чем тут соседи? Да, она меня спросила, мам. Она со мной посоветовалась, вот теперь пускай сама все это расхлебывает. А сейчас, как она в сентябре в школу пойдет, я не знаю. Самое главное, она нашла от кого рожать. Дура, она специально, что ли, выбрала, чтобы меня уничтожить. Ты выпившая. Я немного, мам. Выпивший. Ты пойми, мне плохо, я жить не хочу. Слушай, у тебя ведь на сберкнижке деньги были. Ты можешь мне дать немного? Мам, у меня теперь другая женщина. Она хорошая. Она меня уважает. Ну, ты ее знаешь. Она училась у тебя в выпускном классе. Люба Зайцева. Мне на первое время немного надо, мам. Ну, дашь, а? Паша, ты где Вику оставил? В смысле? Я ее вообще не видел. Наташа говорит, она с тобой. Я дома. Вика вернулась? Пришла? Паша, тихо! Слышишь? Паша! Стерва, ты куда дочь мою дела, а? Паша, ты что? Ты с ума сошел? Ну и чего вы от меня хотите? Мы с твоей мамой поссорились. Да так, что она трубки не берет. Вот я и решил, что ты хороший повод начать разговор. Как? Никак. Ты зачем из дома сбежала? Нервы матери мотать будешь? Нет, не чтоб привлечь внимание. Я этим не страдаю, не дура же. А зачем тогда? Просто другие мамы так не делают. Не рожают детей, чтобы потом их продать. Софью жалко. И папа. Мама же знала, что он обидится. Он мой папа, и я люблю его. Они такое говорили. Теперь не знаю, как с ними жить. Подумать хотела. Ну и что она думала? Бабушку жалко. Она, когда нервничает, совсем ничего не видит. Да, бабушку действительно жалко. Скажите, а моя мама, она плохой человек? Плохой или хороший? Когда любишь, разве это имеет значение? Да? Наташа, я не понимаю, как ты могла? Как ты могла? Умоляю, зачем? Пожалуйста, ну хватит. Паш, ну между нами ничего не было, я тебе клянусь. Ничего не было. А я, по-твоему, я совсем дурак, да? Из ничего дети не Только ты, пожалуйста, запомни, то, что Вику я вам не отдам. Я
Я просто не позволю, чтобы она жила с вами в одном доме, понятно? Это просто сделка. Это не любовь. Я подписала договор. И Вика даже никогда не увидит этого портного. А это еще кто, а? Не помешаем? Вика. Привет. Хороший. Так, все. Давай, иди к себе в комнату, иди. А вы оба, и ты, запомните. Я это просто так не оставлю. Вы мне еще за это ответите. Вика пришла к Софии. Они поссорились. Она пришла помириться. Могли бы позвонить. Я звонил. Вы очень не вовремя пришли. Уходите, пожалуйста. Простите. Вика, до свидания. До свидания. Извините, забыл сказать. Завтра у Софии день рождения. Я вас приглашаю. Я еще хотел клоунов пригласить. Но решили, что мы с Викой смешнее? Нет. Я решил, что если вы не придете, то клоуны нам не помогут. Будете только вы одни и больше никого. Ну, у вас есть жена. Да, правильно. Действительно, я женился. Но она уехала. Так что приходите. Во сколько? В 16:00. Только без опозданий ты отвечаешь за это, хорошо? Все, до свидания. Вика! Вика! Вика, открой! Открой! Давай поговорим. Наташка, а что так темно стало? Потемнело почему-то. О, боже, я не вижу ничего. Я не вижу ничегошеньки. Мне страшно-то как. Так, успокойтесь. Врач сказал, нужно поспокойней. Там сберкнижка лежала. Ты знаешь, где она лежит. Посмотри, я не могу найти. Ой, его жопа. Нет ее. Он взял. Он взял ее. Я когда в больнице лежала, доверенность написала ему. Он же только что сейчас мне говорил: мам, помоги, дай мне денег, они у тебя есть. Он меня обманул, он пьяный был. Упустила я сына. Да вы при чем? Это я виновата. Когда вы поженились, я такая счастливая была. Мне казалось, что все устроилось. Он пить бросил, он работать начал. У него же руки золотые. К нас весь дом ходил ремонтировать, чайники, да утюги. А потом это... Ой, пошло это... мастерские, там, магазин, ремонт, и все. До конца не доводил, все рушилось. Вернее его. Да я не знаю, где его искать. Я тебе скажу. Это не его женщина. Она училась у меня в старших классах, я ее знаю. Она не училась, она не хотела учиться. На уме у нее только мальчики были. Паша один из них, он вернется. Верни его. Так, все, вам нужно прилечь, а завтра я схожу к ней. Аккуратно, аккуратно, аккуратно. Что? Ну вы срок годности смотрели у торта? Он не свежий.
София, первый раз придут друзья на день рождения. Я хочу, чтобы все было идеально. Вы не переживайте, я завтра с утра куплю свежий, а этот выкиньте. Зачем выкиньте? А что, его хранить, что ли? Пап! Да, Кнопочка, бегу! Какое лучше, платье это или это? А, Ну, вот это нормальное. это замечательное платье. Очень подходит к твоим глазам. Спасибо. А вот это? Ну, это тоже очень хорошее платье. Папа, ну отстой. Ну, а которое на мне? Ты знаешь, она, по-моему, тоже очень неплохо сидит. То есть тебе все равно, какое? Вот это или которое на мне? Тебе просто наплевать? Курица. Плохую курицу вы купили. То есть ко мне гости первый раз на день рождения придут, а ты, как обычно, ничего не знаешь. Надену, которая на мне. Солнышко, доченька, я... Вы срок годности смотрели у курицы? Слушайте, вы, торт, ваша курица. Идите вы все. Иду. Да. А вы кто? Я Наталья, жена Павла. Ну и чё? Скандалить будешь? Нет, просто хочу с ним поговорить. А о чем тебе с ним говорить? К другому в постель полезла. Что теперь разговаривать? Ты давай, сваливай с дороги, у нас с ним любовь. А у меня с ним дочь. А дочку он тебя заберет после развода. У него адвокат есть. И денег мы тебе с твоим хахалем платить не будем, поняла? Ничего не получишь. Я могу его увидеть? Нет, не можешь, нет его. Красивая? Мне тоже нравится. Павлик подарил. В прошлом году. В прошлом году? Извините за беспокойство. До свидания. Сама дура. От другого забеременела, да еще и за деньги. Алло. Вик, ты уже собралась? Да я-то собралась, а вот мамы нет. Вик, подожди, пожалуйста. Держите. Папа приехал. Торт привез. Тебе понравится. Что случилось? Извините, у нас срочная необходимость в вас. У меня день рождения у дочери. Но это ненадолго, Вадим Валерьевич. Нам очень надо. Ладно, хорошо. Кноп! Я ненадолго, скоро вернусь. Эй, ты где там? Вик. Кажется, папу опять арестовали. Ну, как он? С ним все в порядке. Вы разводитесь? Я не знаю. А я буду жить с ним или с тобой? Или он будет забирать меня на выходные? Я не знаю, Вик. А этот... отец Софьи, будешь с ним? Все очень непросто. Давай я вызову тебе такси. Поедешь на день рождения без меня. Мам, а это все из-за Софьи или из-за денег? Или ты любишь Санькиного папу? Хватит. Все равно поедешь. Его опять арестовали. Арестовали? Да.
Так, жди меня здесь. Я сейчас переоденусь и поедем. Хорошо. Слушайте, может быть, мы уже начнем? Без адвоката не можем. Вы же сам потом все обжалуете в суде, да? О, вспомнишь солнце, вот и лучик. Тысяча извинений. Дикие пробки, прости. Меня, конечно, должны были предупредить заранее. Напоминаю клиенту под залогом, а то нарушение у вас за нарушением. Что надо делать? Значит так, все просто. Вот этот вот баллон с ксеноном, вот этим скотчем надо прикрепить вот к внешнему блоку кондиционера. И все, вы свободны. Ай, стоп. К баллону прикасаться нельзя, понимаете? Ваши отпечатки пальцев здесь быть не должны. Ну, хорошо. А на скотч, пожалуйста. Отойдите в стороночку. Так. Проводится следственный эксперимент. Подозреваемый устанавливает баллон с ксеноном на внешний блок кондиционера убитого Григоришина. На эксперименте присутствует адвокат подозреваемого. Я прошу, не надо ничего трогать руками, только скотч. Ничего не трогайте. Больше ничего не трогайте. Сам блок трогать нельзя. Вадим Валерьевич скоро вернется. Его опять вытащил этот полицейский. Какой-то там следственный эксперимент. Одну минутку. Вы сумку мою не видели? Нет. Господи, куда она могла деться? Да, Софья очень переживает, что вы не приедете. А Вадик больше никого в дом не притащил? Нет. Обо мне-то вспоминает? Да, постоянно. Да. И когда же в последний раз? Ну, я так точно-то сейчас и не вспомню. Ну, конечно, вы не вспомните. Потому что вы врете. Что вы тут делаете? Как вы сюда попали? Как что я здесь делаю? Я хозяйка этого дома. У меня ключи есть. Так это моя сумка. Да, это ваша сумка. А в ней? А в ней мои драгоценности. Я не знаю, как они оказались в этой сумке. Я понятия не имею. Что это у нас? Бусики. Держите. Бусики. Кулончик нашелся. Кажется, я его не потеряла. Вот и сережечки. Это вам. Держите. А вот это кольцо для меня важно. Мне его Вадим на Новый год подарил. Я его себе оставлю. Да не расстраивайтесь вы. Анна Ивановна, я вас прекрасно понимаю. Вы ходите тут, стараетесь, подтираете за этими расфуфыренными идиотками. Терпите, смеетесь. Я сама такая. Это моя сестра везучая была. А нам с вами, дорогая Анна Ивановна, надо стараться в этой жизни, да? Вы меня, пожалуйста, больше никогда не обманывайте, хорошо? Мы с вами на одной стороне. Что там наша курица-то делает? На кухне. Пойдем посмотрим. И давно она тут хозяйничает. Сегодня первый раз. Первый раз. Они с Вадимом Валерьевичем поссорились, так он в милиции ездил. Поняла. Наташа! Привет, дорогая. Привет. Ну. Еще раз попрошу. Ваши отпечатки пальцев могут быть только на скотче. Ни на чем другом. Ни на блоке, ни на баллоне, только на скотче. Послушайте, я бы тогда надел перчатки. Ну, Что вы над нами издеваетесь? Но он не мог держать в перчатках баллон, потом их специально снять, чтобы оставить отпечатки на скотче. А не держать его невозможно. да понимаю я. Сам 3 раза вчера лазил. Чуть шею себе не свернул. О чем это говорит?
Что моего клиента подставили. Да. А еще то, что преступник работал в перчатках. Понимаете? А скотч с отпечатками, скорее всего, принес из дома. Смотрите, 2 зайцев сразу убил. И, значит, Григоришина ликвидировал, и клиента вашего подставил. Это кто-то свой, вхожий в дом. Мало ли кто там ходит. Не скажите. Там больной ребенок. Круг очень ограничен. Жена, домработница, ну и несколько известных нам медработников. Все? А, вы же еще. Да, конечно. Мы здесь закончили и уезжаем. Владик, спускайся, мы уходим. Лови. Отпечатки на скотче он мог оставить не только дома. С большим трудом могу представить себе, что вот этот вот солидный человек в костюме бегал по городу и оставлял свои отпечатки пальцев на скотче. Представляете, как смешно это выглядит? А может, вы такой хитрый? То есть вы предполагали, что вас будут подозревать и заранее решили разводить дело обоснованными сомнениями? Я еще хитрее. Товарищ следователь, я этого просто не делал. Ларкин, пошли. А, Дмитрий Олегович, я, кстати, домработница уже вычеркнул из списка. Зараза, а. Специально этот спектакль устроил, понятно, что подозревает меня и Лилю. А ты сделай так, чтобы не подозревал. Я пытаюсь. Подожди. Я уверен, что Риченко убил. Но он твой прямой конкурент. Григоришин отказал ему в поставках оборудования. Точно он. Нет, не он. Не его манера. Он бы взорвал или расстрелял. Владик, он изменился, он другой человек. Он налоги платит. Скажи, откуда у него скотч с моими отпечатками пальцев? Он в доме не был. Я его туда не приглашал. Я уверен, что при желании твои отпечатки можно достать где угодно. Поехали, тебя дочка ждет. Если будет мальчик, назовем Филиппом. Фил. Или Артуром. Хотя нет, Артур не в тренде. А вообще я больше хочу мальчика. Так, именинница, не балуйся. И ты тоже. Хотя, говорят, девочки к матери ближе. А если девочка, тогда Кристинка. А, нет, сейчас модно двойные имена. Кристина Мария. Нет, Мария Кристина. А когда будет известно, мальчик или девочка? Месяца через 4. Пойду за хлебом. Я с тобой. Это что такое? Я думаю, пусть сразу говорит по-английски. Ну, или хотя бы по-французски. А какой лучше? Тот, на котором говорит мама. Нет, пусть говорит на французском. Можем, кстати, тебя позвать. Пойдешь? Вадик! Привет! Я сказал тебе, будь в больнице. Ну ты что? Как же я могла пропустить день рождения дочери? Я уже все приготовила. Стол накрыт. А ты что, мне не рад? Ой, не письмо. Слышишь, музыкальное. Ага. Сейчас, подожди, посмотрю. Это меня, наверное, кто-то поздравляет. Хорошо. Вика, поехали домой. Ну, мам. Я тебя очень прошу, поехали. Да еще немножко, мы же даже не отметили. Вика. Наташ! Наташ! Наташ, выходи, я знаю, ты здесь! Так, все, Паш, так, давай домой. Я с тобой вообще не разговариваю, мне надо с женой моей поговорить. Распишься, придешь, давай. Вадик, он ее муж, почему ты его не пускаешь? Он пьяный, он напугает детей. Да, ясно? а теперь она почему-то здесь живет. Никто здесь не живет, все. Наташ! Так значит, она здесь живет? Нет. То есть ты меня сплавил и сам ее сюда притащил, да? Я расторгну договор, ребенка ты не увидишь. Плевать я хотела на тебя и на твои деньги. Не упустите, говорю, Наташ! Так, все, хватит. Позови, мне надо поговорить. Успокойся. Вот, и посмотри, вот она пришла уже. Все уже, видишь, смотри.
Смотри, уже здесь освоилась, ходит, развлекается. Я не развлекаюсь, пойдем поговорим. Никуда мы не пойдем Тихо. говорить. Мне нужна Вика моя, я ее забираю. Вика! Перестань! Перестань, она и так переживает. Конечно, переживает, потому что ее мать, она вон с каждым мужиком как Успокойся. Да, Вика! Он просто нажрался. А, слушай. всё, Не понимаю, как он всё. дошел. Он проспится, все нормально. Никто не будет спать, все. Ну что ты? Надо его отправить на такси. Ты адрес помнишь? Помнишь адрес или нет? Какое такси? Уйди, я с тобой вообще не разговариваю. Вот мой адвокат. Мой адвокат. Мы его через суд заберем мою дочь, понял? Вот он мне поможет. Ты же мне поможешь. Ну что ты молчишь? Ты же адвокат мой. Ну ты ему скажи, что мы забираем мою дочь. Вика! Значит, ты его адвокат теперь, да? Ну, слушай, ну да, он меня нанял. Это так, благотворительность, не за деньги. Благотворительность, поздравляю. Это правильно. Наташа, Вик! Благотворительность – это хорошо. Сейчас поощряется. Ты будешь отбирать у нее дочь. Я буду решать конфликт до суда. Ему Мы деньги. будем говорить в суде! Вадик, ему деньги нужны, а не дочь. Он нанял бы кого-нибудь другого, нам бы нервы трепали. Тебе это надо? Нет, не надо. Хорошо, умный, молодец. Тогда, как адвокат, отвези своего клиента домой спать. Все, мой адвокат, надо же. Вика! Забираем Вику. Мы в суд, едем в суд. Ноги убери! Ноги убери! Пап, как хорошо, что ты пришел. Мне пришло письмо только сейчас, на день рождения. Я очень виновата перед доктором. Я так злилась на него. Я не хотела, чтобы так получилось. Я не хотела этого, пап. Не переживай, Кнопочка. Толком объясни, что за письмо. Пойдемте в мою комнату. Я сейчас все объясню. Теперь уже можно. Дорогая моя девочка Софья, поздравляю тебя с днем рождения. Ты, конечно же, уже все знаешь, папа тебе рассказал, но я хочу попросить у тебя прощения. Ученым, как и всем людям, свойственно ошибаться. Я ошибся. Этот вредный ген, передавшийся тебе от твоей мамы, спит, тебе он ничем не угрожает. Но когда ты была совсем крохой, это выглядело иначе. Это хоть как-то меня оправдывает. Впереди у тебя долгие годы, которые, я надеюсь, ты сделаешь прекрасными и проживешь большую, светлую, счастливую жизнь. Я тебя люблю. Пап, я на него накричала. Я ему нагрубила. Теперь я даже не могу извиниться, потому что он умер. Кнопочка, все хорошо, не переживай, ладно? Ты ни в чем не виновата. Все равно договор остается, Вадик. У нас родится чудесный ребенок, у нас будет чудесный малыш. Ты что, совсем ничего не понимаешь? Я детства ребенка лишил. Я закрыл дочь в 4 стенах. А теперь родится еще один малыш. Черт знает каким способом. Малыш, за жизнь которого я заплатил, чтобы спасти жизнь Софии. Я столько сил, денег вбухал, и все это зря. Кому он будет нужен? Тебе? Да никому он не будет нужен, никому. Вика, пойдем? Можно еще немного? Можно Вика у нас останется, а потом папа ее отвезет. Хорошо. Наташа? Наташа? Наташа, что с тобой? Мы с Павлом разводимся. Эта женщина, Люба, она давно у него. Они грозятся отсудить меня Вику.
Никого они не отсудят. Ты, детка, главное, не волнуйся. Для ребеночка это вредно. Не будет никакого ребеночка. Он никому не нужен. Его никто не будет любить. Алло, Наташ. Подожди, ты... Решила, значит, решила, хорошо. Нет, скажи мне, где ты сейчас? В какой больнице? Дождись меня, хорошо? Я сейчас приеду. Наташ. Мой муж меня выкинул. Дочь боится, что я прикоснусь к ней. Соседи отворачиваются, если встречают в подъезде. Друзья не звонят. Единственный, кто не плюнул мне в спину, это свекровь. Старая слепая бабка, которой я ничем не могу помочь. Что еще? Осенью я, наверное, потеряю работу. Наташа. Я ненавижу тебя. Это из-за тебя у меня не было выхода. Прости меня, слышишь? Прости меня, я виноват. И я не смогла. Я не смогла его убить. Этого чужого ребенка. Он будет. Это правда? Он будет. Он будет счастливым.